Вот валенок. Угу. Каких-нибудь микро может услышит. Просыпайся! Алло, гараж! Подожди, спит и спит дальше. Не, он не услышит. Лучше не надо кикать, потом не присоединиться. Он, походу, проснулся. Они что-то еще сопит у него. Пишите в общий чат, кто хочет в конфу с онлав, который спит в конфе и храпит.